Неотложная помощь без слов «подождите». Вам знакомо это слово от регистратуры. «Подождите»? В медцентр «Талант» вы его не услышите. Мы принимаем сразу, в любое время суток. Врачи общей практики, стоматологи и хирург работают 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Хирург с опытом более 30 лет готов провести любую процедуру без задержки. Стоматология принимает взрослых и детей при любой боли или травме зуба. Современная анестезия и никакой боли. У нас на месте есть все: лаборатория, рентген, ультразвук, аптека. 90% пациентов получают лечение в день визита. Без записи, без очередей. В Алматы нас знают как клинику, где лечат быстро и качественно. Медцентр «Талант», потому что ждать нельзя.